где-то 20:00, где-то так. 20:00, ну где-то так примерно. Смотри, я тебе еще раз, кирпич полетит в тебя. Вот еще будешь проходить, я тебя в кирпич пульну. Апрель месяц, 2021 год, 21, уважаемые подписчики. Смотрите еще, вон, окошко, это на следующий раз уже стуки. Это уже на следующую ночь стуки вот такие вот. Пусть стучат сейчас в интернет. А это вот полицаи, видите, окошко. Пусть сколько хотят, еще кирпич полетит в них.